Бог дал нам возможность еще раз быть в Доме молитвы. Мы сегодня хотим вместе с детьми Божьими, а их по лицу земли очень много. И сегодня Бог будет смотреть на каждого. Он ищет в себе истинных поклонников. Поэтому настроим наши сердца для того, чтобы поклониться нашему Господу. На улице Холодая, значит, приближается Рождество. В западном мире уже все украшено, все. Я смотрю, у нас появились свечи, значит, мы скоро начнем говорить о Рождестве, о том, что на землю пришел Сын Божий. Прежде чем мы помолимся, воздадим Богу славу, я хочу прочитать из Исаия 9 главы. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий. На живущих в стране тени смертной свет воссияет. Ты умножишь народ, увеличишь радость его, он будет веселиться пред тобою, как веселятся во время жатвы, как радуется при разделе добычи. Ибо ярмо, тяготившего его, и жезл, поражавший его, и трость притеснителя его, ты сокрушишь, как в день Медиама. Ибо всякая обувь воина во время брани и одежда, обогренной кровью, будут отданы на сожжение в пищу огню. Ибо младенец родился нам, Сын дан нам, владычество на раменах Его, и нарекут Ему имя чудный, советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. Умножению владычества Его и мира нет предела на престоле Давида и в царстве Его, чтобы Ему утвердить Его и укрепить Его судом и правдою отныне и до века. Ревность Господа Савуофа соделает это». Слава Иисусу Христу! Воздадим Богу славу. У кого есть желание громогласно помолиться, пожалуйста, помолимся в нашем собрании. Аминь. Господь Иисус Христос, мы в этот утренний воскресный день мы хотим поклониться Твоему святому имени. Мы благодарим за Твое пришествие на эту землю. Нам Отец дал чудного советника, Отца Вечности, Князя Мира Господь. И мы сегодня склоняем наши головы и поклоняемся, и признаем Твое величие и Твою славу, Господь. Пусть наше собрание наполнится славой Твоей. Боже, мы просим Тебя за нашу страну, Господи, где идут страдания, Господи, где идут боевые действия. Мы просим Тебя, чтобы Ты каждое сердце ободрил, Господи, упованием на Тебя, особенно народ Божий, Господи. Дай нам поднять руки к небу, взывать к Тебе и молиться о помощи, о защите, Господь. Благослови всех раненых, всех военных, Господи, кто сегодня покалечен, Господи, кто потерял близких. Как они нуждаются в Твоей помощи, Господь. Приди в каждый дом, будь защитником. Благослови Слово Твое, которое сегодня прозвучит здесь, отныне благословенное. Наше пение, наши поздравления, Господь. Мы хотим это делать к славе Твоей, в простыде нашего сердца. Будь прославлен Бог наш Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Мы воспоем Богу. Иисус, Ты наикращий друг. Коли моє серце плаче, я до тебе молитви, ти поможеш мені, мій пасе, для душі мій спокій тобі, ти відрада моя спаситель, підкріпляєш боротьбі. вірний друг і душі втішитель, я любов'ю Твоєю. Моє Серце гріє, щи раз тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щи раз тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, ти один розумієш. Все. Думки всі таємні, знаєш ти, свої, ти зі мною в кожну мить потішаєш і моє підкріпляєш, моє хай полине подяка тобі, за щетро ти, ти вічно милість, Ісус, ти спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце віть. люблю, и никто уже тебе не заменить. Я любовью живу, и она мое сердце греет. Широ спаса тебе я люблю, и никто уже тебе не заменить. Слава Богу, присядьте, пожалуйста. Мы сейчас пригласим брата Константина, он призовет нас к молитве. За, за нашу страну, за наших военных э, настроимся. Еще хочу сказать несколько слов. Мы вчера вернулись с конференции, знаете, последний день. Э, рано утром мы пришли для того, чтобы прославить Бога. И ведущий сказал, добрый ранок, говорит, но ну, не совсем добрый. Э, брат Евгений с Дружковки, который здесь был с женой и с девочкой, в июне месяце у нас они ночевали в Киеве, возвращались в Борисполь и ракета попала совсем радышком. Соседние машины двое погибли. А они остались чудом живые. Машина вот так вся, крыша улетела, вздулась, колеса полопали. Они посекли сильно лицом, а девочка вообще Бог сохранил. Молиться за эту семью. Он там находится постоянно в боевых действиях. И приехал вроде бы на конференции, ничего не предвещало. Но мы наполняемся радостью, что Бог с нами, и Бог хранит своих детей. Поэтому и эту нужду за эту семью присоединим. Пожалуйста, брат Константин. Витаю всех наша страна сейчас нуждается в благовестии. Мы вообще привыкаем, да, вот привыкаем к взрывам, к тому, что летают шахеды, вот, люди на передовой вначале боятся, потом тоже привыкают. Вот. и мы тоже можем привыкнуть к тому, чтобы перестать говорить людям Слово Божье, благовествовать. Я хотел бы зачитать с вами из первого Послание Коринфянам, 9 главы, 16-17 стихи. Что Павел говорит о благовестии? «Ибо если я благовествую, то нечем мне хвалиться, потому что это необходимая обязанность моя. И горе мне, если не благовествую. Ибо если делаю это добровольно, то буду иметь награду, а если не добровольно, то исполняю только веренное мне служение». Украинскую царь звучит так. Адже якщо я проповідую добру звістку, то це для мене не причина для похвали, а обов'язок покладений на мене. І горе мені, якщо не буду звіщати добру звістку. Якщо роблю це добровільно, то маю винагороду. А якщо не добровільно, то виконую доручене мені служіння. Павел, як би говорить, я не хочу просто виконувати приказ як служення, як. солдат, который может с чем-то быть не согласен. Я хочу благовествовать добровольно. Это было в его сердце. И благовестие – это священная обязанность для каждого христианина. Каждый из нас должен нести благую весть нашим родным, близким, друзьям, соседям. Есть, я знаю, братья, тоже один брат с нами тут, которые ходят просто благовествовать в транспорте. Это великое призвание мы должны его исполнять. Интересно, что в Еремия э, говорит в 20, стихе, в 20 главе 9 стихе такие слова. «Было в сердце моем, как горящий огонь, и я из него, удерживая его». Такие вот чувства, внутренние чувства в нашем сердце должны быть, когда мы должны не удерживать для того, чтобы говорить Слово Божье другим людям. И так каждый из нас может Иметь побуждение Святого Духа а, говорить ближнему о своем благовестии, о радостной вести. И вопрос только один. Откликнусь ли я на это побуждение, говорят человеку? А наша страна сейчас в этом очень нуждается. Было в сердце моем, как горящий огонь, и я из него, удерживая его. Я не очень люблю говорить местоимение Я. Вот. Но хотел все-таки затронуть короткое свое свидетельство, когда я уверовал, прошел, может быть, год-полтора, и я был в медицинском учреждении, пошел э, в нашу областную больницу, поликлинику, там по своим делам, по здоровью, и, значит, сел в очередь, было множество народу, около 20 человек в коридоре, вот. и сидя в коридоре, ожидая своей очереди, я увидел человека, который шел напротив меня, ну, довольно-таки тяжело и еле он там дошел до ему уступили место до двери к своему врачу он сидел прямо напротив меня и было видно что этот мужчина очень подавлен и у него была депрессия такая и в общем унылый такой вид и потухший взгляд вот и пока я у него на него смотрел у меня возникало ощущение что ему нужно сказать слово о Господе о его надежде то есть желание засвидетельствовать. Но я был вообще по натуре своей очень робкий. Я боялся сцен, людей. И вообще, ну, я вообще <laughs> никогда не мог подумать, что я смог бы выйти на кафедру, особенно в те годы. Вот. Но это побуждение возрастало и возрастало во мне. И я сидел напротив него. Мне было тяжело бороться с этим желанием. И, и прошла одна минута, две, пять... И мне это казалось вечностью, внутренняя борьба. И я решил все-таки встать и пойти к нему. И когда я уже встал, я понял, что уже назад дороги нет, мне нужно было к нему идти. У меня такое было ощущение, что весь э, вся больница, весь, весь коридор, все эти там около 20 человек, сидящие, которые общались между собой, как будто бы все просто затихли. Ну, у меня было такое ощущение, не знаю, было это в реальности или нет. Вот. И я подошел к нему и... Сказал ему, не могли бы вы со мной отойти, у меня есть э, кое-что сказать вам. И я был очень удивлен, он встал и послушно пошел. Он был старше меня, лет на 10, наверное. Вот. И я сказал, что я был побуждаю Господом и что Господь Иисус любит его и знает все. И сказал ему о том, что ему нужно идти к Богу. Вот, найти в его области. Ну, было видно, что это человек из области, скорее всего, ну, так как областная больница. Вот, церковь, где поклоняется Господу, где ищет его, где служит ему. И у него покатились слезы. И я понял, что это было то, что я должен был тогда сделать. Я потом много думал о том, что вдруг я все-таки не смог да, встать. И в нашей жизни у нас у всех бывают такие моменты, когда мы чувствуем, что Бог побуждает нас говорить кому-то, да, а мы как бы вот, ну, люди разные, разные реакции, они нас пугают, вот, и, к сожалению, я такой же. Часто могу просто промолчать, пройти мимо в своих мыслях, в своих суете. Вот. Но говорю нам всем, как напоминание, прежде всего себе, что это наша обязанность, прежде всего. Но лучше, чтобы это было, как у Еремии, да? чтобы мы не могли сдержать этого чувства. Итак, наша страна в эти часы нуждается в благой вести, и пусть это будет нам напоминанием, чтобы мы могли нести весть надежды, примирения и спасения с нашим Господом Иисусом Христом. Давайте помолимся. Господь и Бог наш, мы славим Твое имя. Господи, прости, где мы можем не благовествовать. Вот Павел говорит, что горе мне, если я не благовествую. Дай нам, Господи, это желание, как у всех Твоих пророков и всех Твоих детей, которые ревностно служат Тебе. Господи, помоги нам, каждому из нас, быть светелем, светом и носителем вот этой Благой Вести. Дай нам мужество говорить о Тебе. Дай мудрость и страдания в словах и наших делах, чтобы через нас люди видели твою надежду и надежду на вечную жизнь. Также молим Тебя за нашу страну, молим Тебя сократить дни этой войны, защити всех наших братьев, сестер, всех тех, кто на фронте. Молим Тебя, Господь, чтобы никто не уходил без познания Тебя. Пусть благая весть также там течет. Во имя Иисуса Христа молим Тебя об этом, Господи. Аминь. Аминь. Загальный спив Ті помиляюсь, я твоя любов не припиняється, хоті боротися життя своє, та слабнуть руки, знемагає все, ти сильний воїн, ти цар перемоги Может, можу йти лише в тобі,